Библию, книгу Исаии, пророка Исаия. Исаия 61 глава. Когда мы были на посту в прошлый раз, я поделил некоторые истины с нашими людьми там, с нашими пасторами. И все пастыря сказали, пастор, нужно это рассказать в церкви. А то люди не будут правильно молиться и так далее. Я говорю, но какая разница, это же месяц, какой месяц у нас сейчас? У нас месяц мудрости сейчас. И они говорили, о, пастор, как раз это же, как раз мудрость Божия. Так что месяц мудрости, и я буду говорить сегодня о Божьей мудрости, которую Он открывает нам, чтобы мы могли завоевать мир. Исайя 61 глава, 2 стих. Вернее, можно читать 1 и 2 стихи. Исайя 61 глава, 1 и 2 стихи. Дух Господа Бога на мне, ибо Господь помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение и узникам открытие темницы, проповедовать лето Господне благоприятное и день мщения Бога нашего, утешить всех сетующих на Сионе. Утешить всех сетующих. Я проповедую сегодня на теме лето Господне благоприятное. Иисус Христос говорит, Дух Господа Бога на мне, ибо Он помазал меня, Он дал мне помазание, Он дал мне силу Духа Святого, чтобы творить определенные дела. Какие дела? В первом стихе говорит, чтобы благовествовать нищим. Если кто нищий, у меня есть ответ. Ради этого я помазан. Чтобы исцелять сокрушенных сердцем. Бог помазал меня, Дух Его зашел на меня. Он послал меня с помазанием, которое исцеляет. Кто пережил это помазание исцеляющее? Вы убедились, что это правда, что Иисус говорит? И Он дал нам Его служение. Помазание Иисуса, Его помазание на нас сейчас. Чтобы продолжить то, что Он делал. Все то, что Иисус делал, мы продолжаем. Вы знаете это? Аминь. И Он говорит, отпускать измученных на свободу, открыть темницы для заключенных, открыть глаза слепым. Но во втором стихе Он начал говорить что-то отличительное от первого стиха. Вдруг Он заговорил о проповедовании лета Господне. Проповедовать – это одно из тех дел, ради чего и для чего Он был помазан. Помазание и сила Духа Святого, Он говорит, Дух Господа Бога на мне, чтобы проповедовать лето Господне благоприятное. И демчение Бога нашего утешив все сетующие. Дух Господа на мне, чтобы проповедовать лето Господне благоприятное. Что это значит? Лето Господне благоприятное. Какая-то фраза интересная. Но вроде бы все понятно по смыслам слова, но ничего не понятно. Лето Господне благоприятное. Объясните мне, что Он имеет в виду? Проповедовать лето Господне благоприятное. И я хочу вам сказать, что это непонимание не только у вас оно есть. Это непонимание было и она сковывала всю церковь Иисуса Христа в протяжении все эти годы после апостолов. Потому что народ гибнет не из-за дьявола. Народ мой истреблен из-за чего? Недостатка ведения, знания, разумения, из-за невежества. Народ Божий гибнет. Никакой дьявол не способен нас уничтожить. Никакая проблема, никакая экономика, никакое гонение не может нас уничтожить. Если вы страдаете в чем-то, если вы умираете где-то, если у вас что-то не достает, это не потому что экономика не хватает. Это не потому что экономика плохая.
Это не потому, что денег нет в обществе. Это не потому, что политики правительства плохое. Это не потому, что дьявол такой силен. Если что-то у вас не хватает сейчас, недостатки в чем-то, нужда где-то, это только потому, что вы чего-то не знаете. Вы не знаете то, что надо для победы в этом направлении. Если у вас семейная проблема, это потому, что вы еще не знаете ключи, тайны успеха в семье. Если у вас финансовые проблемы, это потому, что вы не знаете тайны успеха в финансах. Знание. Вот почему мы проповедуем, записываем кассеты. Вот почему мне нравится эта женщина. Вот почему она горела с огнем и проповедует по всем селам. 10 сола Бог ему ей дал. Потому что она сказала, у меня 150 кассет, которые она закупила и слушает по дважды. Все книги, она говорит, у нее есть. 200 книг. Они, которые из нас сидят, и мы думаем, что 2 раза ходить в церковь в неделю, это хватит. Вы в голоде живете духовно. Голоде. Каждую неделю вам надо слушать очередную проповедь. Каждую неделю вам надо слушать прочитать очередную книгу. Это должен быть стандарт, который вы установили для себя. Хороший. Лето Господне, Бог говорил, ради этого, Иисус говорит, ради этого Бог меня послал. Проповедовать лето Господне благоприятное. Если это так, что это значит? Если мы поймем, что значит проповедовать лето Господне благоприятное, у нас не будет проблем, чтобы делать пробуждение. У нас не будет проблем, чтобы перевернуть любой город и любую страну сверх ногами для Господа. У нас не будет проблем уничтожить неверие. У нас не будет проблем покорить и взять любой город и любую страну пробуждением Бога. И построить такую церковь в любой стране. Если мы поймем, что Иисус принес помазание Духа Святого. Он принес это помазание уже. Дух Господа, Он уже принес помазание, чтобы исцелять. Поэтому люди исцеляются. Он уже принес помазание, чтобы проповедовать. Поэтому мы проповедуем. Это уже есть. Он уже принес помазание, чтобы люди освобождались. Поэтому люди освобождаются. Через нас. Но еще есть одно помазание, которое церковь должна использовать. Лето Господне благоприятное. Лето — это прообраз расцвета. Лето — это прообраз принятия. Поэтому он говорит, лето, но Божье лето, Господне лето, благоприятное. На английском написано the acceptable year of the Lord. The acceptable. God, лето принятие Господа. Вот буквально. Лето благоприятное. Лето Господне, когда Господь открывает ворота, открывает свое сердце, открывает небо для принятия всех и всякого. Вот что это обозначает. Иисус принес помазание, чтобы все могли быть приняты Богом. Иисус принес благодать, спасающая, спасительная для всех человеков. Вот что значит, я принес лето. Это не весна, когда нужно посеять. Это не зима, когда все мокро, все сухо, все, снег и так далее, мрак, ничто. Нет, это не осень, когда нужно подготовиться, еще что-то делать, подготовиться. Нет, тут это лето. Гуляйте, друзья. Это лето принятия Божьих. Это лето Божьего воспринятия для злых и для добрых. Это лето, это время Бог принес лето, принятие для грешников и для праведников. Принятие для плохих и для хороших. Принятие для низких и для высоких. Принятие для всех. Кто захочет, может теперь войти в Царство Божие. Бедный или богатый. Принятие Иисус принес. Он говорит, Бог помазал меня. И я принес принятие для всех. Что это обозначает? Это значит, что теперь, благодаря тому, что Иисус уже пришел, каждый человек
может быть принят Богом, и может войти в Царство Божие, и каждый народ тоже. Очень часто, друзья, мы думаем, что мы должны спасать людей. О, надо спасать Украину, надо спасать людей. О, надо евангелизировать, надо спасать. Это неправильный подход. Знаете почему? Он уже принес спасение всем. Он уже всех спас. Все украинцы уже спасены на самом деле. Цена за искупление всех украинцев, спасение всех украинцев, ваших родственников уже все заработано. Если вы это поймете, вы будете молиться по-другому. О, Господи, спаси мою жену, спаси моего мужа, спаси Украину. Это нонсенс. Он уже спас их. А другом надо молиться, чтобы мы пошли, донесли им это. Иногда почему люди не могут воспринять от нас Евангелие? Это потому что мы стараемся их спасать. Стараемся их спасать. И они не понимают, им противно, они выгоняют нас. Мы должны донести им Евангелие, что ты уже спасен на самом деле. Он говорит, но я грешник, но я не такой, он меня не примет. Он уже тебя принял. Покажи ему. Он уже принес лето Господня благоприятное принятие, Господня принятие. Вот что это обозначает. Господь уже принял тебя. Ты просто должен прийти к нему и сдаться ему. И записаться к нему. Просто войти. Ты говоришь, ну я такой грешный, он меня не простит. Он уже простил, ну там-то и дело. Когда вы несите Евангелие сейчас, несите людям о том, что ты чего ты еще делаешь? Ты еще не ходишь в церковь, не служишь Богу еще. Что ты делаешь еще тут? Ты что, не в курсе? О чем? О том, что все твои грехи прощены. Как? Тебе надо только это принять. Все уже прощено. Беги вовремя, чтобы не было поздно. А то ты потеряешь возможность получить прощение. Все уже есть. Ты просто получи. Иди со мной быстренько. Обращайтесь с Евангелием и с неверующим народом, как уже сложившийся факт. Он принес помазание. Нам проповедовать не спасение опять людям. Проповедовать не то, как людям надо стараться, замучиться и так далее. Проповедовать, что они уже приняты. Проповедовать, что их грехи заплачены. Проповедовать, что все сделано. Только им войди, только заходи, все. Заходи и все. Откройте, пожалуйста, 2 Коринфянам, 5 главу. А также вы, миссионеры, кто здесь чувствует, что у него миссионерское призвание, или он будет проповедником когда-нибудь? Поднимите ваши руки, помашите мне рукой. Очень приятно, очень хорошо. Никогда не думайте, никогда не бойтесь, у меня что-то получится или нет. Я не знаю, Бог мне говорит, что я буду в арабских странах, или я буду в какой-то город на Украине, но я не знаю, а если не получится вдруг? А если люди не покаются? А если люди не пойдут? А если не будет так, как у пастора Сандей? Если вы еще так помышляете, значит вы не поняли вообще Евангелие. Вы едете, миссионеры, за которого мы молились сегодня, слушайте меня. Вы едете туда, куда вы едете, зная, что уже нет препятствий со стороны Бога для них. Может быть, дьявол мешает им, мы связываем дьявола, а Иисус уже победил дьявола. Уже Бог принес и дал мне помазание лета Господне благоприятное. И я прихожу в любой город и любую страну с осознанием о том, что уже Господь принял этих людей. Он уже подготовил их, он уже искупил, он уже спас их. Я просто прихожу как вестник Божий, чтобы просто факт, случившийся факт донести до них. Что, друзья,
Любой город, куда я приезжаю, любую страну, куда я приезжаю, я знаю, что эта страна уже спасена и искуплена. Они просто не знают. Я просто их как загоняю в спасение, в Царство Божие. Просто загоняю их, заталкиваю. Алло, быстренько, не опоздайте, вон. Мой дьявол вам мешает, связывал дьявола, опусти их и вон сюда. И я доношу до них. Все уже сделано, идите сюда. Лето Господне приятное уже здесь. Вот это дни, когда Господь воспринимает людей. Но если вы приедете в город, о, здесь тяжело, о, здесь тяжело, о, здесь люди такие, не слышал Евангелие, не хотят слушать Евангелие, о, такие тяжелые люди. Значит, вы, во что вы верите, то и получаете. Если вы верите, что все они уже искуплены, все уже сделано, вы с этой верою будете проповедовать. С этой верою будете евангелизировать. С этой позицией, что все, весь город, не просто какие-то, дай Бог, у меня будет 100 человек, или 500 человек. О, я сделал церковь, мы будем собираться. Не количество тех, которые придут в церковь, нас волнует. А в том, что все, весь город уже спасен, и они не в курсе об этом. Наше дело – это не спасать, просто донести до них. 2 Коринфянам 5. Так что, когда ты едешь в любой город, знаешь, что это город уже спасен. Они все потенциально уже твои члены. Они все уже верующие. Ты только должен это донести до них, чтобы они приняли это, и ты будешь учить, и обучать их. Мы собираемся в церкви, не чтобы не говорить, о, вот кого мы спасли. Нет, уже все спасены. А те, кого мы собираем здесь, в зале, мы собираем вас только с одной целью, чтобы вы могли быть научены, что вы есть спасатели остальных, и чтобы вы могли донести до остальных, что они уже спасены, что вы еще ждете, что вы еще тут расстроитесь. Идите со мной, чтобы вы тоже были обучены и стали учениками. Так что людей, церковь существует, чтобы подготовить учеников, не чтобы спасать. Бог уже всех спас, и чтобы ученики потом могли донести до этих людей. И так весь город спасается. В общем дело. 2 Коринфянам 5. Восемнадцатого стиха. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собой. Примирившего, Он уже это сделал. Даже до того, как вы спасали, когда было написано эту книгу, 2000 лет тому назад, мы еще с вами не были спасены. И уже было написано тогда, что Иисус Христос примирил нас. Как это нас? Вы считаете, теперь вы думаете, это о себе, о вас говорит, да? Конечно, о нас говорит, Но тогда же вы были неверующими. Потому что все, которые в миру, Иисус уже всех применял, они просто об этом не знают. Откройте, пожалуйста, эти форточки, чтобы мне здесь была лекция. 19 стих. Потому что Бог во Христе примирил с собою кого? Кого? Бог уже примирил с собой кого? Весь мир. Там не написано примирил с собой церковь. Там не написано примирил с собой верующих. Я понял. Значит, я как проповедник уже хожу по миру с осознанием, что все уже сделано. Эти люди спасены, примирены, но мне просто надо донести до них, ребята. Что вы делаете? Вы опоздаете, вы умрете сейчас, вы пропустите все это. Примите то, что уже сделано для вас. Лето Господне, благоприятное причем, уже здесь. Весь твой район уже спасен, весь твой город уже спасен, весь твоя страна уже спасена. Но потому что мы это не доносим до них. Потому что мы не доносим до них, дьявол другое доносит до них. Дьявол доносит до них рабство, гордость, что нету выхода, что нету ничего, и чтобы они, дьявол опережает нас, в общем дело. Они все уже члены церкви, они уже потенциальные члены твои.
Поэтому я не пастор церкви Слова Веры, в Киеве. Да, я пастор церкви Слова Веры для понятия людей. Но я вижу себя как пастор города Киева. Все мои. Поэтому, когда я хожу на улице, я разговаривал с людьми. Незнакомые, я улыбаюсь им. Они меня не знают. Но я даю им сразу газету. Вы еще не ходите? Что вы делаете? Давайте быстрее. В общем дело. В магазине, везде, в аэропорту. Я говорю, я отношусь к ним, как мои братья и сестры уже. Но только они это не знают. Как только что они это узнают, все жизнь их не меняется. Они это принимают. Потому что Бог уже примирил с собой мир. Не вменяя людям преступления их. И дал нам слово примирения. Что Он дал нам? Все. Бог посылает вас в этот город, чтобы просто нести им слово примирения. Примирите их. Вот то, что Бог дал нам. Бог не дал нам слово, ну вот, спасать, воевать, ну драться. Если дьявол стоит на дороге, мы разбираемся с ним. Мы знаем, как это делать. Какие-то препятствия стоят на дороге, мы убираем их. Но самая главная наша миссия – это примирить и донести до людей, что спите. Иисус же уже принес вам принятие, а вы еще сидите. В общем дело. Это Божья мудрость. Когда эта мудрость дойдет до всех нас, пробуждение будет по всему миру. Потому что мы все приедем и начнем просто загонять людей в церковь. Начнем просто людей просто захватить и все. Мы начнем работать не на мышление моей церкви. О, лишь бы у меня 100 человек пришел, 1000. No. Мы начнем работать на то, чтобы весь город, который Бог мне дал, над которым Он меня поставил, чтобы они знали, что все уже сделано. Вот на чем мы работаем. Непонятно вам? Колоссянам 1 глава. Запишите это. 19 стиха по 21 стихи. Говорится о том, что Иисус Христос уже примирил небесное и небо и землю. Небесное и земное. Все уже примирил. Божья благодать уже дана Богом для примирения землю и небеса. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Луки, 4 глава. Евангелие от Луки 4. Кто знает, какой стих я сейчас буду читать? Да, 18-19 стихи. Потому что там написано такие же слова, как тут. Как от Луки, как Исаия. Евангелие от Луки 4, 18-19. Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу. И 19 стих, проповедовать лето Господне благоприятное. Заметьте, пожалуйста, какая разница между 19 стихом здесь и 2 стихом Исаия 61. Proportional. Иисус, считай, Дух Господа Бога на меня, ибо Он помазал меня, благовествовать и так далее. И когда Он дошел до 19 стиха, Он сказал, ибо Он помазал благовествовать. Проповедовать лето Господне благоприятное, и закрыл книгу, написано. И взял и закрыл книгу. Он не досчитал этого стиха. Это тот же самый стих, но не досчитал. Почему? Потому что мщение Иисус есть проповедник благой вести. Он принес лето Господне благоприятное. Он не может это мешать с мщением. Мщение – это осуждение несет людям. И день мщения Бога нашего – это когда палка
Иисус нет, Он не принес палку, чтобы мщение. Вот ты грешник, значит, сейчас Бог тебя убьет. Нет. Для мщения, да, мы говорим людям. Почему там написано в Исаии? Потому что это факт. Если кто не примет, все равно наказание идет на него. И демщение Господа пойдет на него. Но не на это мы застраиваем. Как? Застраиваем свое внимание. Мы не застраиваем свое внимание на это, на мщение, что Бог сейчас тебя накажет. Нет! Мы призваны, как Иисус, нести, Он даст нам помазание, объявить, а лето благоприятно для принятия всех, злых, плохих, добрых, но злых, но праведных, но беззаконников, богатых, бедных, простых, высоких, все уже оплачено для вас. Столько заходите. Приятный день сейчас для вашего принятия. Поэтому Он закрыл, чтобы мы знали, что Он поручает нам и доверяет нам вот это от донести до людей. Приятный день. Приятный день. Евангелие — это приятная новость. Приятная новость. Благая новость. Благая весть. Все уже сделано. Иди сюда, беги вовремя, чтобы день мщения тебя не достигло. Вот почему мы не давим на людей и не бьем людей по голове. Мы не есть проповедники мщения. Мы не есть проповедники злых дел. Мы не есть проповедники, которые таскают людей, которые топчут людей под ногами, которые бьют людей по голове, которые людей, говорят, что вы никто, вы ничего не можете, вы грешники, вы никому не годитесь, вы никуда не годитесь, вы такие грешницы, такой сукаете. Не, мы так не делаем, мы не такие проповедники. Мы проповедники, которые поднимают людей и которые предоставляют им возможно быть принятым. Лето Господне благоприятное, заходи, что тебе надо, все уже есть. Все уже готово. Если мы это поймем, у нас не будет никогда проблем в том, чтобы пробуждение принести в любой город и любую страну. Почему? Таким же образом, как Он принес это помазание уже есть. Он уже на земле. Таким же образом, как помазание исцеления людей уже на земле. Помазание спасения уже на земле. Так это помазание пробуждение и принятие целого народа, целый город. Если мы это поймем, что уже есть все. И мы с этим сознанием идем проповедовать. Мы только принимаем людей. Собрание наше — это собрание приемов детей. Заблудшие. И не надо драться и так далее, мучиться. Иисус уже это сделал. Примирил уже с собой не только верующих, а весь мир. Окей. Посмотрите, пожалуйста, внимательно на это слово еще раз. 19 стих. Проповедовать. Лето Господне благоприятно. Я еще хочу одно вам сказать. Вы знаете, что вы еще не поняли это значение, то, что о чем здесь речь идет до конца. Мы с вами еще не поняли до конца. Проповедовать лето Господне благоприятное. Кому здесь Иисус считал это местописание? Кому? Иудеям. Верующим иудеям. Так? Он считал на том языке, который все понимают. Теперь слушайте меня внимательно. Лето Господне благоприятное для иудеев — это то, что все они ждали. Дело в том, что до сих пор все иудеи и евреи еще ждут лето Господне благоприятное, потому что они веруют в то, что написано в Исаии. И это установлено даже в их культуре. Лето Господне благоприятное, они ждут Мессия, они ждут, который принесет спасение и принятие. И в культуре иудейской
когда они слушают это слово, лето Господне благоприятное, это тот же самый у них есть праздник у себя, который обозначает то же самое. Это называется праздник юбилей, юбилейный год, юбилейный праздник. Вы слышали об этом? Юбилейный. Это праздник, который происходит, маленький праздник, празднование, происходит раз в 7 лет. Так? Но сам юбилей, торжество юбилейное, происходит сколько лет? Раз 50 лет. Кто понимает значение этих слов? Ну, юбилейный год, что это обозначает? Кто понимает? Кто полное понимание имеет? Подойдите, кто может рассказать грамотно людям? Я хочу, чтобы вы рассказали. Идите сюда. Откройте, это тоже написано в Библии, Левита написано. Откройте, пожалуйста, со мной Левит, 25 глава, и будем читать 8 по 12 стихи. Но пускай брат пока рассказывает. Аллилуйя, дорогие братья и сестры. Юбилейный год – это год, когда прощаются все долги. Кто что брал в аренду, кто брал какого козла, вола, все, что какие-то приспособления, каких-то животных. В это время все беглые, которые прятались, им даруется свобода. Все рабы, которые у хозяина разрешались всякие проблемы, там разрешали жениться, разрешали делать все, что в обычное время не разрешено, и это воспринималось как освобождение, как год процветания. Все, если переделы земли были какие-то спорные, то они просто отдавались те, кто имел на них притязания. В общем, это год освобождения, процветания во всех сферах, в здоровье, там, в экономике, во всем. Вот, спасибо большое, очень хорошо. Я хочу подтвердить его слова, то, как написано об этом в Библии. Левит, 25 глава, 8 по 12 стихи. Он очень правильно это сказал. Он только что приехал из Израиля, так что он знает. 8 по 12 стихи. «И насчитай себе 7 субботных лет, 7 раз по 7 лет, чтобы было у тебя в 7 субботных годах 49 лет. И возтруби трубою 7 месяц, 7 месяц, и 9 день месяца. В день очищения вострубите трубою по всей земле вашей. И осветите 50-й год. И объявите субботу на земле, свободу. 50-й год, это год юбилейный, это год свободы. Свободу на земле всем жителям ее. Да будет это у вас юбилей. И возвратитесь каждый во владение свое. Возвратитесь каждый во владение свое. И каждый возвратите свое племя. 50-й год да будет у вас юбилей. Не сейте и не жнете. Что само вырастет на земле, и не снимайте ягод, не обрезанных лоз ее. Ибо это юбилей. Священный да будет он для вас. С поля ешьте произведение ее. Юбилейный год возвратитесь каждый свое владение свое. И много-много там можно считать. Юбилейный год, он правильно сказал, это год, когда прощаются долги. Представляете, у кого здесь есть долги вообще-то? Представляете, что год какой-то приходит, и все ваши долги убирают. У кого не было, у рабов, у них не было ничего. Им дают участки, землю, дают всем квартиры. Представляете, что год приходит, прощаются все грехи, дают всем квартиры, освобождают все от работы, только кушать. Все, это год свободы, это год изобилия, это год принятия для всего общества. Послушайте внимательно. И когда Иисус проповедует и говорит, я пришел проповедовать и принес вам лето Господне благоприятное,
для иудеи они поняли, что это значит. Это значит, я принес вам юбилей. Юбилейный год. Они-то знают, что юбилейный год только раз в 50 лет. Они все ждут это юбилейный год. Представляете, если это было здесь, все бы ждали это юбилейный год, только это и ждали все. Они все ждали и ждут это юбилейный год. Но то, что они не поняли, это они не поняли, слушайте внимательно сейчас. Они не поняли, что это юбилейный год, все народное освобождение, год прощения всех, год принятия в общество и возвращения. Поэтому написано, возвратите наследие свое. Наследие свое. Возвращение все, принятие все в общество. Принятие все, какой бы он ни был. И благословение, и свобода, освобождение от всего уз. Поэтому все рабы опускаются. Слушайте внимательно. Они не знали, что Бог установил этот порядок, это юбилейный год, как символ, как памятник, как образец того пророчества, что должен осуществить Иисус. Вот таким образом, как все принимаются во время юбилея, как все умеют и получают наследство, и возвращаются в свое наследство, как все становятся принятыми, Бог говорит, что таким образом придет день, когда Мессия придет, Спаситель придет, который принесет юбилейный год не раз в 50 лет, а навсегда для всех народов, для всех людей. И это о чем Иисус здесь объявляет. И говорит, я уже пришел, я принес вам год юбилейный. Я пришел проповедовать лето Господне благоприятное. Все теперь могут быть принятыми. Все теперь могут получить освобождение от всяких бес, от всяких неверия, от всякого беззакония, от всякого греха. Вы все можете быть освобождены. Потому что год юбилейный, лето Господне благоприятное. Это тогда, когда все опускаются на свободу. Вы можете быть свободными. Это тогда, когда все возвращаются в свое владение, свое имение. Где ваше наследство? Где ваше владение? Царство Божие. Это юбилейный год, когда я принес вам весть о том, что все могут возвратиться в Царство Небесное. Вы были потерянными в греху. Вы были уничтоженными и украденными дьяволом. Но теперь я принес вам свободу. Вернитесь домой. Верните свое наследство. Верните свое владение. Все. Дьявол должен отпустить вас. Грех должен отпустить вас. Беззаконие должен отпустить вас. Бедность должна отпустить вас. Болезнь должна отпустить вас. Недуги должны отпустить вас. Это лето Господне благоприятное. Заходите, вот вам, примите. Это то, что Иисус говорит им. И когда Он это сказал, люди все, написано потом, попозже, в этом стихе от Луки 4:19 и дальше, что все глаза, что делали? Все были в шоке. Вот как вы тоже. Аплодисменты пришли только 10 секунд после того, как я закончил. Вот так же и было тогда. Вот сейчас, прямо сейчас, есть женщины, у кого женские болезни, серьезные женские болезни. И только операция могла, даже операция может не поможет. Сейчас примите, я не буду молиться сегодня. Иисус сказал, я уже принес помазание. Благоприятное лето Господне, это значит, все рабов опускают. Все то, что держит вас. Потому что мы проповедуем лето Господне благоприятное, это значит, вы верою принимаете, вы просто выйдете с этой болезни, выйдете с этой зависимости, выйдете с этих долгов. Все должно отпустить вас, и все. Вы сами можете, все, я ухожу. Бог не дал юбилейный, Бог не дал год благоприятное. И что это значит для нас? Это значит, что все народы земли,
Все народы земли, Бог уже принес им лето Господне юбилейное. Помните, что такое юбилей? Он объяснил. Все прощается. Все грехи их уже принес. Не то, что принесет. Уже есть. Но люди не поняли. Люди еще не знают. Поэтому мучаются в грехе. Мучаются еще в рабстве. А в юбилейный год не должно быть никакого рабства. Не должно быть никакой зависимости. Ни рабства от болезни, ни рабства от греха и так далее. Он уже принес вам лето Господне благоприятное. Все. Это все рабы, все господины, все владельцы в юбилейный год опускают все рабов на свободу. И все возвращаются в свое наследство в Боге. Вы помните Авдии 1:7. На горе Сионе будет спасение. И святость. И дом Яковлев, Иудины, наследит свое наследство. Это юбилейный, что Бог принес нам. Каждый из нас должен войти в свое наследство. Есть наследство у Бога для вас. Есть полнота у Бога для вас. Есть изобилие у Бога для вас. И если вы поймете, что Иисус уже принес лето Господне благоприятное, вы знаете, что вы должны просто войти в свою полноту, в свое призвание, верою. Когда вы знаете, что что-то уже есть, легче вам. Вам не надо добиваться, сражать, вам надо только принять. Вот то, что вам надо сейчас. И весь мир молится за пробуждение. Вы знаете, что такое пробуждение? Пробуждение – это настоящее слово, современное слово. Это то же самое слово, то же самое, что лето Господне благоприятное. Юбилей, слушайте внимательно. Юбилей – это прообраз пробуждения. Год юбилейный. Когда все спасаются, все приходят, все служат Богу, все свободны живут. Юбилей, пробуждение, лето Господне приятное – это синонимы все. И слушайте сюда. Вот откуда я знаю, что это не библейский молиться за пробуждение. Мы не молимся за пробуждение, мы носим пробуждение, мы несем пробуждение, мы носители Иисуса, а пробуждение. Лето Господне пробуждение – это Божье пробуждение. Вот то, что мы должны делать на Украине. Господь, тоже, чтобы пробуждение пришло на Украину. Все хотят, да? Теперь, а Бог говорит, Боже мой, Бог плачет. Но вы не поняли ничего. Ну, слушайте. То так слеп, как мои рабы. То так глух, как служители мои. Это Исайя 42 глава. 16 стиха по 19. То так слеп, как раб мой. Мы молимся и упрашиваем Бога, Господь, пробуждение, Господь, о, спаси этот город. Он говорит, слушай, ну дурак, сам иди. Я же в тебе. Извините, это плохое слово, дурак. Надо, какое лучше сказать? А? Неразумный. Неразумный, что ты делаешь? Ну ерунда, я уже принес это Господне благоприятное. В том-то и дело. Вы же знаете, что я принес исцеление, помазание на исцеление. Вы же молитесь за людей исцеляются таким же образом. Вы же проповедуете, люди спасаются таким же образом. Я уже принес помазание, ибо Дух Господа Бога на мне. Что Он помазал меня принести принятие. Лето благоприятное всех народов, все неверующие, просто принеси туда, утверди это там. Мы утверждаем пробуждение, мы не молимся за пробуждение. Теперь вы знаете, почему весь мир ждет нас? Я вам хочу доказать в Библии, что нельзя молиться за пробуждение в Новом Завете. В Ветхом Завете, да, потому что тогда Иисус не принес. Но в Новом Завете нельзя. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 4 глава.
Евангелие от Иоанна, 4 глава, 35 стиха по 38 стихи. Потому что если я просто скажу, или вы просто скажете, нельзя молиться за пробуждение, вы знаете, проповедники вас выстрелят, расстреляют вас. И верующие. Но когда есть знание и откровение, я хочу вам доказать, чтобы вы записали это все. Чтобы не сказали, что вы еретики где-то бегаете. Когда я был в Англии, я кому-то сказал из моих друзей, тоже проповедник, я говорю, ты знаешь, это не библейский. Молиться за пробуждение, он говорит, ну это уже, согну. Я говорю, хорошо. И у меня была как раз конференция там, и я читал эту проповедь. Я говорю, да, это моя проповедь, я тебя не буду убеждать. Ты послушай эту проповедь, мою. И когда он послушал, он мне звонил сюда, когда я уже вернулся, слушай, я понял. Как я это не видел раньше. И на европейской конференции, которая у меня была, с Европы все проповедники собрались. И там лидеры, харизматии и так далее. И после этой проповеди, это пастор говорит, слушай, я чувствую, что я самый... Я говорю, я чувствую, что я вообще глупый, я вообще ничего еще не знаю. А президент Всемирного движения говорит, а я чувствую еще себе более старый глупец. Ну, слушай, все написано, мы ничего не видели. Посмотрите, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Потому что с каким подходом, с каким отношением ты видишь мир, такой мир и представляется тебе. Если ты видишь мир, и ты смотришь на мир как проблему, поэтому она и будет сложная для тебя. Если ты смотришь мир как уже решение, у тебя будет все как по маслу. Евангелие от Иоанна 4, 35-38 стихи. Не говорите ли, что еще 4 месяца и наступит жатва? Что такое жатва? Пробуждение. Жатва это то же самое, как... Я не слышу вас. Как пробуждение. Иисус говорит, не говорите ли вы, что еще 4 месяца и наступит жатва? А я говорю вам, возведите глаза ваши и посмотрите на нивы, как они побелели и пастели жатве. Побелели уже поле. Пастели уже поле к жатве. А вы еще говорите, еще 4 месяца. О, Вову, я чувствую через год, уже через 2 года. Я тоже был такой. Но однажды Бог мне в молитве остановил, говорит, нет. Он исправил меня, я понял. Еще 4 месяца будет пробуждение. Вот я чувствую, уже через год или 2 года пробуждение приду в эту гору. Вот уже готовится, вот уже скоро будет. Вот уже чувствую это пробуждение. Вот уже, скоро. Я знаю, что все равно будет пробуждение. Ерунда. Не говорите, еще 4 месяца будет пробуждение. Иисус сам прямым текстом запрещает нам это говорить, а мы будет жатва. Но будет, вот мы молимся, вот сейчас будет. Не говорите! Почему? Потому что уже жатва, я говорю вам, что уже побелели. Что такое жатва? Это души. И я уже принес помазание благоприятное. Я уже примирил их с Богом, с собой. Я уже решил их проблемы. Я уже заплатил за их долги. Я уже заплатил за их грехи. Я уже заплатил за их болезни. Я уже заплатил за их проблемы. Только возвещите им. Души, неверующие люди, неверующий народ, который вокруг нас, это уже жатва. Бог не говорит нам подготовить жатву. Бог говорит нам собирать жатву. Нам не надо искать жатву. А где будет жатва? А может быть там какой-то стране легче. А в какой-то стране будет там. Ерунда, незнание, детский сад. Не говорите, что еще 4 месяца и будет жатва. Уже побелела, вот вам жатва уже. В любой стране уже жатва. Так что я знаю, я могу поехать в любую страну мира, и у меня будет пробуждение. Любое. Я поеду пустыми руками, без денег, без ничего.
Вы бросите меня на улице. И через 5 лет будет такая же церковь в любой стране мира. Потому что я знаю. Это я ношу пробуждение. Это я носитель пробуждения. И устах пробуждения. Он уже принес лето Господне благоприятно. И я с ним. Он со мной. Я проповедую его. Я принимаю людей. Я говорю людям, что все уже сделано. Идите. Заходите быстренько, пока не поздно. Все. Вот почему за 5 лет в эту церковь, вы знаете, сколько уже покаялись? 500 тысяч человек пришли сюда покаяться. Своими руками заполнили анкеты. 500, 500 000 уже людей. За 5 лет. Потому что, когда ты знаешь и со сознанием делаешь дела, у тебя только будет одна проблема. Как справиться со всеми, чтобы они все стали учениками. Не то, как дела пробуждения. Пробуждение автоматически следует за мной в общем деле. Читайте дальше. Жнущий получает награду и собирает плод в жизни вечную. Так что и сеющие, и жнущие вместе радоваться будут. Ибо в этом случае справедливое изречение. Один сеет, а другой жнет. Он не послал нас сеять, друзья. Это мы не сеете. Он послал жнать. А я вам это докажу. Где написано? Вот дальше. 38 стих. Я послал вас что? Видите? Послал вас жать. То над чем не вы трудились. Над чем вы не трудились. Другие трудились. А вы пошлите в их труд. Пошли, вернее. Вошли в их труд. В труд их. Вам надо только идти собирать. Проповедники, слушайте. Будущие проповедники, слушайте меня. Иисус вас не послал сеять. Вот, искать, сеять. Я надеюсь. Мы сеем пока слово. Пока что это время сеяния. Сеем слово. Они думают, что это праведность, это какая-то духовная. Сеем семья. Но пока идет сеяние, думаем, что вот скоро уже вырастет. Ерунда, невежество, демонстрируйте свое невежество. А дьявол говорит, не знаю ничего. Вот почему у апостолов и так далее не было ни рекламы, ни газеты, ни телевидения, они имели осознанием откровения. Что все страны уже готовы, все народы уже готовы, Бог смотрит на мир, как на жатву, которая нужна. Собирать. Они сеют и не мучаются. Другие уже трудились, я посылаю вас на труд. В общем говоря. Еще одно доказательство дам вам. Матфей. Евангелие от Матфея. Девятая глава. 36 по 38 стихи. Вы здесь со мной? Видя толпы народа, он жалился над ними, что они были изнурены и рассеяны. Кого он видел? Кого? Народа, людей видел. Просто людей, народа на улице. Жалился над ними, ибо они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастора. Тогда говорит ученикам своим, жатвы чего? Оказывается, жатвы много. А мы думаем, что нету жатвы. Мы думаем, нету жатвы, тяжело. Вот женщина только что говорила, слово Божье, пророчество, Киев уже не принимает. Я понял ее слово, конечно. Она хочет, чтобы мы ехали по всему. Потому что там еще жажда Божья. Там еще жатвы Божьи. Так? Потому что здесь уже пришли.
Но везде жатва всегда до горла. Проблема не в жатве. Скажите со мной, проблема не в жатве. Проблема не в народе, который должен каяться. Проблема не в членстве. Проблема не в новообращенных. Их много. Души много. Чего вы такие вообще-то вали какие-то сегодня? 2-3 человека только повторяют. А я здесь трачу все свои энергии, а вы там сидите. Вы еще и говорить не можете. А если бы вы проповедуете, дайте мне, чтобы я знал, что вы со мной не спите. Дайте, говорите слова, как это самое. Что-то я свою церковь не узнаю, как это. Разгнать вас надо по Украине, чтобы проповедовать. Проблема не в жатве. Не надо уже повторять, я же вам не говорю повторять. Короче, слушайте сюда. Много, нету трудностей, чтобы люди каялись и пришли к Богу. Все уже готовы. А ты думаешь, не все отказываются, не готовы. Потому что ты так подходишь к ним. Подходи к ним, как уже готовым. Подходи к ним, как уже спасенным. Подходи к ним, как уже прощенные. Подходи к ним, как люди, которые должны просто воспринять. Подходи к ним, что их болезни уже исцелены. Подходи к ним, что их проблемы уже решены. Подходи к ним, что их долги уже прощены. Подходи к ним, что лето Господне уже здесь. Что юбилей уже наступило, чтобы они просто приняли то, что уже есть. Жатвы много, и в Америке жатвы много. Вот так. Много. Проблема, и во всех странах, любой из вас может поехать с осознанием этого откровения. Вы будете строить самые большие церкви по всему миру. И люди будут смотреть, откуда у него, какая у него сила, какая у него... С осознанием, разумение. Почему Павел молится, чтобы Господь открыл наши духовные глаза, чтобы мы разумели. Ничего тяжелого нет. Посмотрите, тогда говорит ученикам своим, жатвы много. А они же думают, особенно в Израиле, там тяжело, там религиозно, они все хотят убить тебя. А Иисус не обращает внимания на это, которые хотят убить, которые жестоко сердечны. Он видит массу, которые уже хотят прийти. Жатвы много, а делателей мало. Вот. Проблема не в жатве, а в делателе. Скажите, проблема не в жатве, а в нас. Во мне. Вот. Мы делатели, но мы не знаем. Если я скажу, кто из вас уже имеет свою группу 12, поднимите ваши руки. Уже имеет свою группу 12 проводит. Поднимите ваши руки. Видите? Из 4000, которые здесь присутствуют сегодня, или больше, видите, только человек 100 или 200 имеют свои 12. Стыд нам. Или как мы говорим? Стыд? Стыд нам. Стыд. Проблема всегда с нами, делателями. Потому что никто не хочет быть делателем. В общем деле. Все хотят быть приняты, только принимать. Все хотят только кушать, никто не хочет давать. Все хотят только получить благословение, никто не хочет давать. Но позвольте мне вам сказать, друзья, больше благословения есть одно, что лучше, чем получить благословение. Давать и быть благословением намного красивее, сладче, чем получать благословение. Получить исцеление хорошо, но когда через вас исцеляются, еще лучше. Проповедовать вам это чудесно, но проповедовать другим еще лучше. Быть благословением намного лучше, друзья. Поймите это. Поэтому Бог говорит, молитесь! Мы должны молиться больше за себя, чтобы наши церкви превратились не просто в слушателей, а чтобы превратили в жнущие жатвы, жнущие урожай по всему миру. Жнецы. Чтобы вы знали, что вы жнецы, Украина ждет вас, кто-то ждет, чтобы вы ему рассказали.
Кто-то ждет, чтобы именно вы ему рассказали о Боге. А вы? Вот почему я буду молиться сегодня за помазание. Чтобы вы видели себя, что не семей. Проблема никогда не в жатве. Жатва Украины уже готова. Жатва Киева готова. Но проблема наша где? В нас. Чтобы мы пошли, поверили Богу и начинать нести людям благоприятное лето Господне. Вы поняли меня сегодня или нет? Я понял, что бесполезно проповедовать дальше. Вы должны это уже понять. Встаньте на ноги и скажите: Господь, все, я понял. Моя жатва ждет меня. Слушайте сюда. Каждого из нас ждет какая-то жатва. Это если вы проповедники, миссионеры на будущее, какой-то город ждет вас. Не чтобы вы там ломали, лубено, лобы, шишки набивали. Уже готово. Какая-то страна ждет вас. Кто-то из вас призван какую-то страну. Какая-то страна ждет вас. Кого-то из вас ждет соседи, друзья, людей, которые ждут. Жатва уже готова, но проблема делать или собирать жатву. Поднимите свои елеи, пожалуйста, и платок. Платок и наши елеи — это оружие для собрания жатвы. Платок и елей — это что? Оружие наше для чего? Собрание жатвы. Это наше оружие для собрания жатвы. Теперь я дам вам 2 минуты. Закройте глаза и помолитесь Господу. Скажите: Господь, я понял. Я принимал свое лето благоприятное для себя сначала. Освобождение от всяких зависимостей, от всяких рабств, от всякого мучения. Я вхожу в свое наследство сейчас верою. Потому что год юбилейный — это год, когда все входят в свое наследство. Это время, когда все возвращаются в свое наследство. Что, Господь, я беру свое наследство. Я беру наследство процветания, наследство здоровья, наследство вечной жизни, наследство верующей семьи, наследство призвания. Поговорите с Богом и примите ваше наследство верою сейчас. Просто заявите Богу и себе: верою я принимаю мое наследство. Верою я провозглашаю свое освобождение от всякой зависимости. Потому что все рабы должны быть опущены. Провозглашайте освобождение вашим родственникам, вашим детям. Потому что это год юбилейный, это лето Господне благоприятное для моей семьи, для моего дома, для моих родственников, для моего служения. Я повелеваю болезням моей жизни, моей семье уйти, ибо Бог принял помазание благоприятное лето. Провозглашайте. Это мое время благоприятное. Это мое лето. Это лето моей семьи. Это лето моих финансов. Это лето моего служения. Это лето моей судьбы. Молитесь Богу, друзья. Возвысьте ваши голоса. Будьте серьезными о своем призвании. Все, что дается юбилейный год, это ваш. Примите. Я принимаю. Он говорит: ибо Он послал меня. Дух Господа Бога на мне. Он помазал меня. Благовествовать. Объявлять. Лето Господне. Благоприятное. Благоприятное. Молитесь Богу о себе, о своей семье, о своих родственниках. Об Украине благодарите, что Украина уже свободна.
Она придет Бог, мы просто позовем Его. Скажите Богу, с сегодняшнего дня я буду благовестником Евангелия. Юбилейный год. Я буду носителем лета Господне благоприятное. Каждому человеку, куда бы я ни пошел, я буду нести и носить это лето Господне благоприятное. Что все уже сделано. Придите. Поднимите ваши елей и ваш платок Богу. Что я понесу это к ним, и я объявлю им освобождение, и все они исцеляются. Я понесу это к неверующим, и неверующие услышат, и они станут свободными. Пророчествуйте своим платкам, своим елеем. Скажите то, что будет. Провозгласите лето Господне, ибо Бог помазал меня. Помазание лето приятное здесь, помазание пророческое здесь, помазание освобождения здесь, помазание юбилейное здесь. Жатвы много. Проблема не в жатве, жатва уже есть. Поле зацвело. Господи, именем Иисуса, благодарю Тебя за моих братьев и сестер, и за наши елей и платок. Это наше оружие, чтобы собрать урожай. Ты сказал, проблема не в жатве, проблема в нас. Господь, мы предоставляем Тебе сегодня. Мы услышали Твое Слово. Мы пойдем, Господь, с нашим елеем, с нашим платком, чтобы принести освобождение каждому человеку во имя Иисуса. И Ты будешь действовать. Я прошу, чтобы помазание благоприятное лето зашло на каждого, на каждый елей платок. Помазание юбилейное сейчас во имя Иисуса на нас. Друзья, послушайте меня. Идите и освободите свой мир для Господа. Идите и собирать урожай Киева, Украины и всего мира во имя Господа. Идите и станьте освободителями в вашем поколении. Скажите аминь на все это. Аминь. И скажите, я иду, чтобы быть освободителем, чтобы быть провозгласителем лета Господне благоприятное для всех и повсюду, чтобы освободить пленных на свободу, чтобы собирать жатвы Господни. Потому что я не иду сеять, я иду собирать. В бизнесе, на работе, в душе людей. Мы столько собираем, ибо все готово. Во имя Иисуса Христа. Аминь. А мои елей и мой платок — это оружие моего урожая. Во имя Иисуса Христа. Моя газета — это мое оружие собрания урожая. Аминь. Аминь. Дайте Богу славу.